ведь хочу любовь свою, что сердцу дорого ему. Благословенную страну, чья мудрость детства нас манила, обитель древняя, как мир, эдемским садом нам служила, ласкал ее седой зефир и охраняла Божьей силой. Непобежденная судьбой, страна могучего Урарту, в глубокой древности собой ты украшала мира карту. Земля священная твоя, горда библейским Араратом, откуда Ной в сиянии дня сошел с ее вершин когда-то. Бессмертно, как Масис гора, творение мудрого Маштоца, нам свыше азбука дана, как свет немеркнущего солнца. Земля древнейшего Найри, земля Горни и Аварайра, величием в тебе сродни сады божественного рая. Наследница Широкоцы, страна великого Тиграна, ты родила Нарекоцы, поэта, гордость Аястана. Была ты жертвой врагов, но твоя высшая награда — бессмертный дух твоих сынов и светлый день Сардарабада. Страна гонений и невзгод, страна страдания и боли, скорбям твоим потерян счет, и не сыскать печальней доли. Но все же выстояла ты назло врагам, миру жестоком, как свет далекий той звезды, что виден и незрячим оком. От всего сердца хочу поздравить мой армянский народ с наступающим годом. Пожелать ему счастья, процветания. Пожелать, чтобы сыновья армянские, разбросанные по всему миру, вновь собрались на своей родине. Хочу пожелать армянам столько радости в жизни, столько счастья, сколько горя они испытали в прошлых столетиях. С Новым годом, мой великий, добрый, прекрасный, созидающий армянский народ!